Сағылы телесердилер рубрикамызға хош келдіңіз ве бүгін біз пек мерақлы мевзу üzerinde laf edeceğimiz. Turkvision 2016 bütün Türk dünyası tarafından pek beklenilgen ve acayip bir merasim bu yıl o Türkiye'de geçecek ve anda 20'den ziyade devletler iştirak edecekler. Elbette ki Rusya şu sırada ve bizim Kırımımızını, bizim tuğan toprağımızını istidatlı ve acayip yerci takdim edecek. Onun adı Alseyda ve bugün o bizim rubrikamızın misafiri, bizim sohbetimizge buyurunuz. Selamun aleyküm Alseyda. Aleyküm selam. Alseyda Hanım, aytınız bizge aslında sizin icadınız ne vakit o başlandı ve sizin icadınız, sizin böyle umur yolunuz bizni açık tanış etiniz. Ну, наверное, мой творческий путь начался очень рано, потому что у меня мама музыкант, она мультиинструменталист, играет на 3 инструментах: аккордеоне, гобое и фортепиано. И с детства в доме всегда звучала музыка, мама всегда играла, я лежала, слушала и думала, когда я вырасту, я очень хочу тоже петь и тоже играть. Достаточно рано меня отдали в музыкальную школу, в 6 лет, то есть 13 я уже закончила, потом были какие-то студии. После этого я работала в театре достаточно долгое время, также заканчивала театральную мастерскую после первого образования своего. Вот. И где-то с 18 лет, наверное, с 19 уже начала писать свои песни. Да, становление уже как музыканта. А чуть позже я поехала в Лондон, то есть мое, так скажем, музыкальное образование, взрослое, зрелое, уже произошло там. Бакалавр и магистратура я заканчивала там по вокалу. Вот можно сказать так, да. Alseyda Hanım, Kırım Tatar muzikası nasıl yerde durmakta, nasıl siz aslında onun tanış oldunuz? Ну, наверное, с детства я слушала, когда мама играла на аккордеоне, потому что очень много звучало тоже дома музыки. Но близко мне, наверное, стало немножечко попозже, уже в зрелом возрасте, потому что человек возвращается к своим корням, уже когда он становится, наверное, старше, чтобы ощущать свою принадлежность, так скажем, к своему родному. И в Лондоне, будучи, когда я уже училась в Лондоне, моя магистерская называлась «Великий шелковый путь», там вокальные техники, и как бы я пела на многих языках. Также был и крымско-татарский, и много других тюркских языков, так скажем, и поэтому вот. Alseyda, siz Londra şehrinde öz tahsilini aldınız. Bu devrini nasıl hatırlaysınız? Для меня, наверное, это один из важных моментов, этапов моей жизни, потому что там я выросла как музыкант, как творческая личность. 4 года, первые 3 года я закончила бакалавриат, то есть бакалавр, да, получила степень, и последний год уже был годом магистратуры. Это было очень интересно, я поработала со многими музыкантами, талантливыми вообще людьми. Побывала, погастролировала практически по всей Великобритании, потому что первые 3 года я была в составе трип-хоп команды The Mouth of Ghosts и пела как бы трип-хоп музыку. Это достаточно и интересный жанр. Родился он в Бристоле. Так скажем, не очень, наверное, популярен у нас, но там пользуется огромным спросом, поэтому с этой группой у нас было очень много приятных моментов. Мы выпустили 2 EP, они как бы доступны везде в сети, если кому будет интересно о моем прошлом, так скажем, узнать. Вот. Там также писала очень много музыки, преподавала, училась, писала свою магистерскую. Потом у меня был очень интересный дуэт The Second с моей подругой, она уроженка Петербурга. Очень тоже талантливая девочка. И мы с ней играли на одном пиано в 4 руки и пели. Alseyda Hanım, ilham aslında ne yerde ilhamını alasınız ve kim ya da ne sizni ilhamlandıra? Я бы сказала, что вдохновение везде и всегда. Его можно найти и увидеть каждый день. Просто нужно быть очень чувствительным, чтобы рассмотреть какие-то детали. Вдохновение, наверное, началось из детства, потому что первым вдохновителем всегда была моя мама, так как я уже, да, упоминала. Это, когда я ее слышала, как она играет, как она поет, для меня это было что-то невероятное. Я всегда хотела как бы походить на нее или что-то делать, связанное с музыкой. Также вдохновляют люди,
какие-то чувства всегда, вдохновляет какие-то подвиги других людей, вдохновляет, я не знаю, от погоды до просмотренного фильма. Это может быть все что угодно, поэтому, как я уже сказала, вдохновение можно найти везде и всегда. Алсейда ханым, асылында Turkvision 2006 сізін ижади өміріңізде насыл рөлін ойнамақта не үшін бөле қарарға келдіңіз бұл ярышта іштирак етмеге ве насыл мұна бұл басамақны хатырлайсыңыз асылында? Turkvision, я познакомилась с Turkvision буквально несколько лет назад, и когда я увидела, я поняла, что это грандиозный формат, это прекрасный конкурс. И тогда я себе сказала, я бы очень хотела поучаствовать, принять участие и съездить туда. Потому что для творческой единицы это очень интересный этап в жизни, особенно музыканта. Вот. И когда я сюда приехала, отбор был достаточно жесткий. Очень было много талантливых, интересных ребят, которые пели и народную, и этномузыку, и что-то в современной какой-то интерпретации. Потом у меня был как бы баттл небольшой тоже. Они выбирали между конкурсантами, кого бы они хотели оставить. И я очень горда и благодарна, что как бы мне предоставляют такую возможность, и для меня это огромная честь поехать на Turkvision и представлять Крым, крымско-татарский народ. Яқынларда Стамбул шерінде сіз Қырымны, белбетке Қырым татар халқыны тақдым етедесіңіз. Насыл азырлықлар көресіңіз, әлбетеке сесіңіз нен айретте қалдырадясыңыз, я да башқа да бір сымаларыңыз, яғни образ өздерінде насылдыр азырлықлар кете асылында? Я, наверное, не буду раскрывать все карты, но скажу совсем немножечко. Есть замечательная песня «Филигим сын», если вы знаете, Дилявера Османова. Вот. У меня, наверное, по мотивам его песни, потому что я поменяла немного мелодию, гармонию, но оставила слова. Это будет такая более современная танцевальная обработка песни. Конечно же, я буду танцевать, конечно же, это в первую очередь энергетика, ту энергию, которую ты посылаешь в зал. Это инструменты какие-то народные, которые также будут звучать в композиции. И, наверное, еще очень много, но пока я это оставлю на потом, на сладкое. Алсейда ханым, что бы вы хотели пожелать телезрителям телеканала «Миллет» и, возможно, какие-то напутствия юным исполнителям, которые только собираются представить нас на Turkvision? Я хотела бы пожелать в первую очередь здоровья в каждый дом, чтобы каждый человек был здоров, потому что это самое главное. Когда у людей, у нас есть здоровье, мы можем сворачивать горы. Праздничного настроения почаще, улыбок больше. Молодым исполнителям я бы хотела пожелать, чтобы никто никогда не останавливался, шел вперед и в первую очередь творческого роста, потому что это самое главное для музыканта. Çok sağ olunuz. Biz ise sizge ijadi muvaffaqiyatlar tileymiz ve inanamız ki yakınlarda siz elbette ki halkımızı Kırım'ı taqdim etip mutlaka galibiye kazanacaksınız. Çok sağ olunuz. Sayılı teleseyirciler, mına böyle meraklı şekilde yayınımız devam ete. Da çok meraklı misafirler sizni bekley. Biz ile olunuz.